Добрый вечер. Мы продолжаем уже, кажется, бесконечно, я не считаю уже дни, хотя, наверное, надо считать. Марафон Save ЭТР, но точно самый длинный из 3 телемарафонов подобного рода. Предпоследний был год назад, когда мы боремся за наше существование, поскольку мы не можем иначе работать. Телевидение крымстарское работать не может иначе, кроме как при поддержке государства. Просто телевидение — это такая штука, которая на коленке не делается, да? И я очень благодарен тем людям, мы все благодарны, от всех наших людей говорю, которые нам помогают, которые подписываются на Patreon, которые пишут нам, передают деньги в конвертах. С Крыма там с ума сойти можно, какие мы получаем письма, и от каких людей, просто не будем говорить это здесь в эфире, а некоторые и открыто перечисляют. Вот. Что я хочу сказать? Ну, без вас мы никто, звать нас никак, а вместе мы сила. И мы обязательно победим, это на 100%, я вам гарантирую, вот, как сотрудник телеканала ЭТР и как крымский татарин. Вот, так что мы, как сказал какой-то умный человек, мы можем позволить себе все, кроме уныния. Вот. И сегодня я хотел, перед тем, как представить нашего гостя, а гость сегодня совершенно потрясающий, вы просто будете в меня убежден, просто не переключайтесь, в абсолютном восторге от этого человека, как я. Я хочу просто прокомментировать, раз сегодня президент Владимир Зеленский подписал стратегию деоккупации автономной республики Крым и гордости Севастополя. И мы наконец увидели то, что нам анонсировали. Открытую часть, понятно, не тайную военную, да. Я хотел бы дать свой комментарий. Я дал его одному изданию, которое сразу мне перезвонило. Я таких журналистов уважаю, которые сразу перезванивают по поводам информационным людям, которые имеют отношение к этой теме. Вот что я надиктовал, и что выйдет, может быть, завтра в эфире, вернее, на этом издании. На вас я просто хочу, чтобы без лишних слов, без баловства, по сути. На мой взгляд, данная стратегия не учитывает ни мнения крымских татар, крымлы, ни, естественно, законных прав как коренного народа Украины. Экс-глава МИД Украины Павел Климкин был в шоке, когда я в прямом эфире ЭТР сообщил ему, что эту стратегию приняли без учета мнений национального лидера крымлык, народного депутата Украины Мустафы Джемилева, без учета мнения главы Меджлиса крымско-татарского народа Рифата Чубарова. Вы видели этот эфир недавний с Павлом Климкиным, он действительно был сильно удивлен, непонятно почему. С человеческой точки зрения для меня это унижение моего народа. Если бы другие страны приняли какое-либо решение о судьбе Украины, не приняв во внимание мнение президента Владимира Зеленского, я бы испытывал те же самые чувства. Вот, по-моему, все очень понятно, да? Если права крымлы, которые выражают и отстаивают наши законные представители, властью решено не учитывать, то такая стратегия, на мой взгляд, не будет действенной. Она не будет эффективной, поскольку не учитывает реальность существования коренного народа Украины во время оккупированного Крыму. Причем народа, который уже 8-й год публично сопротивляется оккупации, о чем знает весь мир. Народа, который упомянут как коренной и оккупированный народ в массе международных документов, в том числе ООН и Европейского Союза, некоторые из которых этих документов подписаны самим государством Украины. Это абсолютный нонсенс. Климкин был удивлен не зря. Это как если бы во Вторую мировую войну написали стратегию освобождения Франции без французов, Польши без поляков и так далее. Просто оруэлловщина какая-то, которую нам подают с невероятной помпой. Сегодня просто там взрыв эмоций, наконец-то мы получили там, не знаю, как будто Крым вернули уже. Ну вот, ей-богу. Замечу также, что в отличие от Европейского парламента и других международных организаций, кстати говоря, парламент Украины до сих пор не признал крымских татар коренным народом Украины. То есть, понимаете, во всех резолюциях, которые Украина лоббировала, продвигала, или Евросоюз принимал по просьбе Украины, везде крымлы прописаны как коренной народ Украины и точка. И только одна страна в мире не считает нас коренным народом. И это не Россия. Но Россия нас вообще за людей не считает, да? А украинское государство формально не считает до сих пор крымских татар коренным народом. Мы коренной народ, чтобы вы знали, в приложении или в исправлении какого-то постановления Верховной Рады, какая там бумажка, там вот эти два слова есть коренной народ. Закон не принят, хотя 8-й год уже, да? После оккупации. Итого. Кроме всего прочего, наша действующая власть таким образом четко показала Европейскому Союзу, в который мы вроде как стремимся, и даже не вроде как, а по Конституции, свое пренебрежение статьей 60 резолюции об ассоциации ЕС с Украиной, принятой Европарламентом буквально месяц назад.
В ней, кроме обязанности Украины создать устойчивый механизм поддержки телеканала АТР, чтобы он мог вещать на оккупированной территории, который никто не думает создавать, как мы понимаем, черным по белому прописано, что Европейский парламент настаивает на том, чтобы украинской власти были реализованы естественные права крымских татар как коренного народа Украины. Это права, которые в хартии международных о правах коренных народов, которые Украина и подписала тоже, как нормальное государство европейское, да, и которые обязательно для всех, которые хотят в ЕС. Да. Так вот, настаивает на том, чтобы украинской властью были реализованы естественные права крымских татар как коренного народа Украины, в том числе право на национальную территориальную автономию в составе Украины, а именно в Крыму. И точка. К сожалению, в таком показательном игнор поведения нынешней власти я вижу тревожные симптомы не только для крымских татар. Вот почему. Раз наша власть не учитывает рекомендации ЕС, указанные в одной из статей ассоциации с ЕС, то есть серьезные подозрения, я просто не проверял, но я займусь этим, да, что в искренности вообще в целом ее курса на евроинтеграцию, на евроатлантическую интеграцию в целом. Да. Вот. Но я пока не читал полную эту стратегию, и, скорее всего, мы проанализируем здесь же в прямом эфире с Изетом Гдановым, бывшим зампредставителя президента в ВРК. В понедельник, скорее всего, он ее всю изучит и экспертное мнение представит. Ну, а я сказал вот журналистам из издания «Комментарий», которые брали мне интервью, что я на данный момент не вижу смысла подробно обсуждать это явно недописанную стратегию деоккупации, реинтеграции и так далее, и так далее. Я просто не вижу для себя смысла обсуждать настолько сырой документ. Да? Деоккупировать надо родину крымско-татарского народа, коренного народа Крыма и Украины. Освобождать надо его законную автономию в составе его страны, Украины. Поэтому будем ждать нормальную стратегию, учитывающую факт существования крымско-татарского народа в Украине и на этой земле. Здесь ставится точка, все комментарии дальше будут потом. Тут много чего можно говорить, но у нас главное, что у нас слова четко отдельный отдел. Это просто вот как ложку от борща положить на расстоянии 2 метров. Вот так вот у нас слова отдел отличаются. Да? Но мы долго еще будем все это обсуждать. А сегодня у меня гость, наш абсолютно человек, которого знают все военные Украины и многие невоенные люди, и не только Украины. Это абсолютно легендарный волонтер, парамедик, чемпион всего, чего можно по айкидо, еще ко всему прочему. Вот. Человек, который с первого дня был медиком Майдана, с 1 декабря, почти с первого дня Майдана, который потом пошел на фронт, который лично со своими коллегами спас более 500 раненых солдат наших и обучил более 10 тысяч парамедиков, которые непосредственно самую главную первую помощь оказывают раненым бойцам на фронте. Да? И этот человек, конечно же, женщина совершенно потрясающая, Юлия Паевская, позывной Тайра. Вот. Я просто таю от осознания того, что я нахожусь рядом с тобой в студии, тем более, что у нас никогда не было. Спасибо. Привет. Ну, такое представление, честно говоря, все это не так пафосно, все это немножко Знаете, проще. мои любимые анекдоты. Извините, а как вас представить? Представьте меня в душе. В душе, да. Ну, можно и так, конечно, да. Все это гораздо проще. То есть эвакуация всегда это командная работа. Никогда я в одиночку этим не занималась. Ну, это понятно. Это все приукрашено. На самом деле все проще. Угу. Сюда я пришла в поддержку канала АТР, разумеется, и крымского народа, и людей, у которых просто отбирают дом на наших глазах. И это часть нашей земли, и равнодушно смотреть на это невозможно. Спасибо. Скажи мне, пожалуйста, вот я буду так хаотично, какие-то просто беседы, это никакое Да. интервью. Почему? Вот я все время об этом думаю, иногда даже просто просыпаюсь среди ночи, думаю, что-то написать, и не знаю, что написать. Мне нет ответа. Хотя некоторые вещи я пишу быстро и легко, а некоторых вещи я не могу найти ответа на них. Почему? Вся история, обозримая история Украины и с давних времен и по сей день говорит нам только одно. В нашей стране гибнут, страдают, оказываются в изгнании наиболее достойные люди. Ну, так часто бывает в истории разных стран, да, то есть, понятно. Прогресс за сопротивление, война, независимость и так далее. Но что самое гнусное в этой истории, что есть другая сторона этой медали. У нас всегда очень безнаказанно и хорошо жили предатели, всякие отщепенцы. И это до сих пор, эта традиция продолжается. Что за проклятие такое? Вот
почему вот не так у нас, как в других странах? Вот там добро побеждает, как бы, и зло, ну, как бы, ну, побеждено. А у нас оно возрождается, как феникс просто. Всегда. Я думаю, что это процесс, этот процесс происходит во всех странах, просто с разной интенсивностью. Есть откаты, есть победы. И я думаю, что это везде так же. А Украина исторически находится на такой территории, что тут вечно сталкиваются интересы разных противоборствующих сил. К сожалению, многие на этой земле привыкли выживать. Выживать значит принимать Форму сосуда. форму сосуда, да. И, возможно, уже у части населения это генетически сформировалось. Но, слава богу, у нас есть люди с достоинством, с понятием о чести, о справедливости. Ну, продолжение вопрос. Опять, вот я как считаю чудом то, что мой народ сохранился, потому что просто не все знают, я тебе скажу, да? Это было 7 или 8 депортаций, из них одна тотальная 44 года, до этого почти тотальная, там 80%, это 19 век, 60-е годы. Но вообще с 1787 года, 83 года, с аннексией России первой. То есть фактически и нас выслали и забыли. И вот мы все-таки до сих пор еще существуем, да? И Украина для меня тоже вот такой же точно парадокс. И так пробовали, и так пробовали. И братьями называли, и языка у вас нет. И запрещали 20 раз язык, да, украинский. И все, что угодно делали. И как она жива до сих пор? Почему? Ну, может, Бог любит Украину. Я думаю, что в этом тоже есть истинное. Думаю, что так. Народ, который привык бороться, не только выживать за свое существование на самом деле, не просто за жизнь, вернее, просто за жизнь, не просто за кусок хлеба. Потому что столько раз у украинцев и крымских татар очень много общего в этом плане. Вообще считаю одно и то же. Да, практически. Это вот так, значит, же самое. ментально это все одно и то же абсолютно. То есть ощущения такие же. Скажи, пожалуйста, вот сейчас многие в унынии пребывают люди, в том числе из ветеранского какого-то корпуса и патриотического. И многие говорят, что вот все плохо и будет еще хуже. А я, жизнь так меня научила, верю только женщинам. Я шучу, конечно. Мудрый мужчина. Я шучу, конечно. Мудрый мужчина. Я вру. всегда говорю, что в Украине скрытый матриархат. Да. Скрытый? Ну, Не я будем так- об этом. Я так Не будем об мягко этом, а то выражаюсь. нам грант не дадут феминистический. Вот. Я считаю, мое мнение, что в Украине всегда был матриархат. Вот здесь женщины очень сильные. И это вот реально. Это правда, да. Правда сильная. Я согласна с тобой, да. Ну вот. Так я тебя спросил. Ты меня спросил? Да. Еще раз. А то я Что я так тебя увлеклась. спросил? Женщина. Про уныние. Про уныние, да. Ну, я не думаю, что люди, которые действительно понимают, что происходит, испытывают уныние, потому что ты никогда не... В подобной ситуации ты не знаешь, что тебя ждет завтра. Это уже интересно. Конечно, многие устали от борьбы, особенно те, кто на диванах ее проводят. У них есть боевые диваны, это очень так. Их окоп это провал в диване. Вот этот вот, Да. Но те, кто действительно переживает о будущем страны, о будущем наций, которые живут на этой территории, всегда чувствуют перемены и готовятся действовать. Я думаю, что так. Я не вижу особого уныния. Да, многие говорят, что вот нам бы вот полгодика вот спокойной жизни, мы бы собрались. Но на самом деле пулеметы уже у всех давно начищены. Ну, это, конечно, фигура. Ну, твои знакомые общие, в принципе, мне вот недавно сказали, что... я говорю, ну какая политическая ситуация? Говорит, ну какая? Мы готовимся к войне. Просто. Ну, разумеется, Россия постоянно угрожает, и уже даже на это реакция такая, что опять просто угрозы, ну уже как, сколько можно. Давайте уже как-то действовать, ну давайте уже. Но это скорее бравада,
Понты это. Понты. Да. Это их единственный национальный да, продукт. да, да. Вот реально, больше ничего не производится. Да. Но при Петре Пенька еще была, это конопля. Да. Понты ведь в России больше брендовые, и отнюдь бренды не российские. Там Гуччи. Не, понты имперские, я имею в виду. Потому что мы имперские. великие. Я в имперском не понимаю, я Да. не имперский. Вообще, конечно, да, вы знаешь, когда Россию империей называют, меня что-то передергивает, потому что я, в общем, вырос на какой-то древнем Риме каком-то, да? Да, это И вот, совсем вот другая это песня, вот, да. вот это вот. Или возьмем да. самую большую империю в истории человечества, Британскую империю. Это, И вот это вот. да, ну как-то А я сравнивать вспоминаю смешно. свое вот детство, это туалет типа сортир, колхоз, значит, где мы носили сапоги такие, знаешь, выше колена, и их потеряли там люди, потому что они уходили в грязь полностью, и человек, если успевал выпрыгнуть, а если нет, то за ним товарищи шли с этими суками вытаскивать его из грязи. Вот. Но все это называлось колхоз «Путь коммунизма», я прекрасно помню. Ну, светлый путь Да, светлый какой-нибудь, путь, да, да. что-то в этом духе. Вот. С чем бы ты сравнила Россию? Ведь есть какие-то аллегории? Ты же вообще ты образной мысли должна очень сильно, потому что ты дизайнер, еще ко всему прочему. Ну что, ну? Зачем? Теперешнюю Россию? Ну, аллегории, вот да, да. Конечно, теперь, да, она когда была другая, она просто называлась по-разному. Я не знаю даже, что тебе сказать. Россия, как любая страна, слишком многогранная. То есть я знаю Как очень стакан. достойных людей в России, которые для меня олицетворяют, собственно, российский народ. У меня есть несколько друзей, которые... Серьезно? Да, да, да. Я с ними, к сожалению, не общаюсь уже давненько, но это очень достойные люди. А что ж ты не общаешься, если недостойно? Да все как-то не досуг, некогда. А что, им не досуг тоже, да? Нет, они мне пишут. Пишут? Пишут, да. Я просто редко отвечаю, потому что некогда. Ну, то есть всех этих 5 человек ты назвать не можешь? Ну просто. да, где-то 5 человек, да. И благодаря им у меня, в общем... Сейчас я зацеплюсь за самое вообще сакральное. Вот прям возьму и просто вот граблями зацеплю за сакральное. Украинцы, я просто среди русских, ну давай не русских, давай их не будем называть вообще никак, но за населением вот этой вот, которые считают себя особыми, да? Для которых вот это хохлы, сало, горилка, там, чурки, там, хачики, подай, принеси. Я тут приехал отдыхать, ну вот такие люди, Ну, да? да. Я среди них прожил 43 года, да? И когда я приехал в Украину, меня очень часто, я просто меня трясло, когда люди даже с фронта, даже вот, ну реально потерявшие кого-то или раненые, друзей потерявшие, все ищут хорошего русского. Вот что все-таки Путин их совратил. Сама-то Маша хорошая, вот этот директор публичного дома плохой, а сама-то Маша хорошая, да? Я вам отвечаю, уважаемые добрые товарищи украинцы, вы очень добрые. И это, я считаю, один из вообще недостатков, вот честно. Ну, я просто разделяю четко вот этих 5 человек и основную всё вот так, массу, да? разумеется, да. Потому что трудно любить людей, которые пытаются 7 лет тебя убить, стараются, очень много усилий прикладывают. И ненависти я тоже, конечно, не испытываю к ним. Да что ж такое? Это вот всё Ну, одно и потому то что же. это, ну, ты не можешь ненавидеть... Вот с этой точки ну зрения, да, ну как-то, да. Ну, я не Ну, испытываю скажи. ненависти. Я понял. пытаюсь быть толерантной. Я понял. Да. Вот оно Да, что. ну, Ну тогда нам мы может же быть... идем в Европу, мы должны Тогда быть нам, может толерантны. быть, дадут грант феминистический какой-нибудь. Я пригласил Юлию Паевскую. Вот, она очень похожа на феминистку. Нет, я не феминистка. Ты мне грант срываешь. Ну, Да что ж такое? обойдешься Нет бы без сказал, гранта. как я обойдусь? У нас финансирования нет. Профинансируйте, пожалуйста, канал. Потому что Товарищи это феминисты, да. безобразие. Феминисты. Вот. Что хотел тебе сказать? Вот есть гениальная цитата. Я обожаю Степана Бандеру. Я тебе честно скажу сразу. И не потому, что даже я знаю всю его историю. Я всю историю его не знаю. Я читал очень мало книг о нем. Я прочитал одну его публицистику. Я его обожаю. И я не чувствую себя там, как воин УПА, там, например. Я же, вот для меня он человек, которого я узнал подробно, там, 10 лет назад, может быть, 15. Я прочитал совсем не так даже давно, лет 5 назад, его статью в иммигрантском издании что-то за 3 года до убийства, как его казнил, по сути дела, Сталин. Или нет, уже при Хрущеве был. Он настолько четко описал российский народ. Он сказал, вы боритесь не с коммунизмом, вы боритесь с их идеологией вот этого превосходства.
и неуважение ко всем остальным. Эту статью я сейчас ее опубликовал, там подставляю слово «Российская Федерация», и вместо коммунизма забей там путинизм или там шовинизм, и ничего не менять не надо вообще, да? Так эту статью сразу Facebook забанил за разжигание ненависти. Серьезно? Да, то есть Бандеру забанили через 70 лет после смерти. Видишь, какой великий человек? Величайший, да. Величайший Да. человек. Я еще раз говорю, я без шуток говорю, он, кроме всего, он вообще, я написал тогда текст, из головы поставил «Гений правды». Вот он правду никогда не слышит вовремя, да, а он говорил прям чистую правду. И вот он, феникс этот, или как это называть, вот эту птичку двуглавую, возродился и гадит точно так же, как всегда, да. Вот, вон у него есть гениальная фраза, да, «Ніщо не зупинить». Ідею час якої настав. Как ты себе это понимаешь? Что это за идея? И час какой идеи настав? Я думаю, что мир сейчас вообще меняется, и Украина, украинский народ, Украина и все народы, которые на этой территории живут, должны измениться тоже, поменять свое отношение к самим себе в первую очередь, перестать себя воспринимать как быдло, начать уважать себя. Или как придаток? Или как придаток, да. Потому что я наблюдаю все эти 7 лет войны, я приезжаю с фронта в Киев, и где-то в маршрутке слышу, да что там та война, это не наша война, вот мне бы борщика сварить. То есть люди не в состоянии поднять голову от тарелки с борщом. Даже понять, почему у них этот борщ есть на столе. Да, да, но это же тоже нарративы, которые российская пропаганда вкладывает в голову, что это не ваша война, что это какие-то там олигархи, что это что-то договорники какие-то. На самом деле умирают прекрасные, великолепные люди. Сейчас, ну, слава богу, хоть разрешили ответку давать, сейчас нет. Вот подтверди мне это, пожалуйста. Да. Это, то есть, довели до командного состава, до личного состава везде? Да, довели, и ответка не запрещена, наоборот, даже задают вопрос, какого черта вы не отвечаете. То есть, а вот так теперь? Даже так. Поменялось ровно на противоположное? Ровно на противоположное. Раньше чуть комбатов, я знаю, там комбригов аж на вертолетах возили Нет, ну в бывают, Киев, конечно, исключения, но основной месседж такой, да. Ну, нормально, да, молодцы. меня это очень радует. Это хорошо. Но, к сожалению, это все равно не то, чего ожидает фронт. То есть ребята ждут более активных действий. Чего ждут ребята? Ты точно можешь транслировать их такую... Они сами не могут, поскольку военные. Да, я уже не военная, я уже дембель. Ты дембель? Да. А какой у тебя статус сейчас военный? Я демобилизована. Ну, ты же в первой волне, да? Нет. Я 2 года отслужила на контракте командиром эвакуационного відділення 61-го мобильного госпиталя. И в этом качестве я тоже была эвакуатором, ну, то есть с линии раненых. И 2 года, 2 месяца и 2 дня. Ровно контракт был у меня. Он закончился, я не стала продлевать. И сейчас я вернулась в исходное состояние, как доброволец. 14-й год, по сути дела, да? Ну, собственно... Да, я начинала как доброволец, инструктор такмеда, и только постепенно со временем поняла, что необходимо, ну, то есть учить, конечно, тоже нужно, но гораздо важнее действующий парамедик на фронте. И собрался підрозділ эвакуационный, добровольчий, «Ангел и Тавер», и мы функционируем уже с конца 15-го где-то года, где-то так. Ну, ты же по всему фронту была, я уверен, почти. Ну, я была практически везде, где-то дольше, где-то меньше, где-то пару дней, где-то годами. То есть крайние 4 года это Широкино. Ну, так вот о чем говорят на фронте сейчас? Чего хотят? Хотят идти вперед, хотят закрывать границу. Разумеется, хотят закончить это все победой. Не закончить все вот так. Победой. Ну вот, знаешь, на самом деле, это единственное, что меня безоговорочно радует. Вот правда, безоговорочно. Я тоже знаю же не так много военных, как ты, но всех, кого я знаю. Но единственное, что мне мои тоже товарищи говорят, что
вот за этот период, последние там сколько, 3 года, может быть, да, в армии появилось много таких пассажиров, да? Ну, зарабичаны, конечно, А вот. есть, да. И среди офицеров, кстати, тоже. Да, но зарабичаны тоже разные бывают, потому что... А вообще-то и тогда на фронт разные попадали Ну, люди, да? в том-то и Мгм. дело. Например, стояла у нас одна бригада, прекрасные ребята. И мы вместе работали на эвакуации, это медики. Один из них мне и говорит, что вот, мол, у меня нет такой мотивации, как у тебя, я вот поражаюсь твоей настойчивости, твоей патриотичности, ты так работаешь искренне. Говорю, а чем мы с тобой отличаемся на самом деле? Он говорит, ну я здесь ради денег. Говорю, ну ты же делаешь ту же работу, точно так же искренне, честно и безупречно ты вывозишь тех же раненых, да? Ну то есть, ну просто ты Мы пошел... рядом, да, делаем одно и то же. Да. Да, но ты пошел сюда ради денег, но ты честно выполняешь свою работу, ты достойный человек, я уважаю тебя и не вижу никакой разницы между нами. Пусть у тебя мотивация была там не защитить страну, а заработать Слушай, денег, но работа-то вся делается американская прекрасно. армия, Ну, я открою страшную тайну некоторым людям, она за деньги, в общем. ну, в Но общем, и за да. родину тоже. Да. А Да. вообще, знаешь, мне рассказывали историю, тоже подтвердит. Ну, скорее всего, так и есть, конечно, просто, может, взять такие же истории тоже есть. Вот такой весь геройский мужик, такой, да, у него все погоны, там, он такой с кулачищами, такой накачанный, патриотичный, там, да, попадает на фронт. И какой-нибудь, ну, дрищ какой-нибудь попадает, да. И вот начинается что-то, и вот этого вот накачанного срочно нужно к маме, в штаб, там, я не знаю, О, куда. да, да. А вот этот студент какой-нибудь, который автомат в первый раз там, ну вот ты понимаешь. Да, я несколько раз наблюдала, когда приезжают на позиции в полном обвесе, великолепно экипированные бойцы, готовые вступить в бой, как только начинается бой, они куда-то испаряются. И при этом какой-нибудь дядя Вася из уголка в страшной стекляшке встает, берет автомат, матюкается и идет в бой. Так. Что главное? Вот что главное на войне для бойца и офицера? Какое качество? Главное полюбить то, что ты делаешь, понимаешь? Если 7 лет вывозить раненых и не любить свою работу, поедет крыша, правда, да? Потому что это тяжелая работа. А ты же вообще к медицине отношения не имел? Да, я не врач, я не Некоторые хотя медик. бы там, да, учились или что-то. Да, не, ну я тренер, как тренер, конечно, я изучала там какие-то базовые вещи. Ну, ты тренер по А, айкидо, имеется в виду. Да, да, да. Но война научила на самом деле всему. Вот, всему, все, что необходимо. Очень узкая специализация, поэтому учиться нужно всегда и всему, чем ты занимаешься, и немножко больше. Знать наперед, разумеется. Ну, если интересует результат, а не просто отбыть номер. Там, ты понимаешь, не зарубичаны. Слушай, насколько реализуется эта идея, как это, территориальной обороны? Ты в курсе? К сожалению, нет. Это отрасль, которой я не интересовалась особо. То есть я так просмотрела, но не разбиралась. Я не могу тебе ничего. Нужен нам такая организация, как Союз стрелков Литвы, например. Да, конечно. Я считаю, что необходимо абсолютно. Но менталитет у нас другой немного. Чем у литовцев? Да, чем у Что литовцев. у всех другой, Да. чем у литовцев, ты Да, же да. знаешь. Я Если не знаешь, что делать, делай как литовец. Как какой литовец, а как любой литовец. Как любой литовец. Нет, действительно, менталитет очень отличается, и вследствие этого не нужно четко вот копировать и перенимать то, что у них. Ну, понимаешь, там даже копировать не получится. Литовцев не скопируешь, да, как отпечатки пальцев, да. Вот. Но дело в том, что там есть система. Причем она же не государственная. Что самое интересное, я был на церемонии, где в стрелки Литвы посвящали действующего министра обороны. Это было столетие, это был 18-й год. Я попал в Вильнюс, я выхожу такой на Гедимина. Была же там, да? Проспект Гедимина, помнишь? Да, На да, весь да. проспект, начиная от парка, вот где МИД, и до Кафедрального собора, и весь проспект. В несколько рядов. И, значит, они там и по регионам, и вот как, знаешь, как вот в семье, значит, по росту. И вот до детей 3-летних.
4, ну 3, может быть, я соврал, но 6-летних. Мгм. Я ходил там и все это фотографировал, я чуть с ума не сошел. Оказывается, ну 100 лет организации, можете себе представить? Раз в 100 лет такое Обалдеть бывает, да? вообще, Я ты пришел, что? не знал ничего. А меня Аста, сейчас на посол в Беларуси литовская, совершенно потрясающая, она мне говорит, пойдем, у нас же вот сейчас вот такое событие. Я пришел, и я понял, что это на всю жизнь я запомню. И вот эта площадь вот за собором большая, да, где все проходит, там президент выступает, но главный герой там не президент и не министр обороны. Там главный герой это вот руководители этого союза. И вот эти детишки вот такого вот всякого роста. И министр обороны сдавал тесты, я прошу прощения. Прошел? Прошел, иначе Ну бы, вот его не хорошо. взяли бы иначе. Его бы взяли. То есть Купить это- нельзя, Да, то есть это- отмазаться не да, получится. то есть это организация с столетней историей. И там, то есть, любой патриот знает, куда пойти. Вот у нас патриот знает, куда пойти. Вот куда идти? Ну, патриот Ну, кроме военкомата, я ломанется имею в в виду. военкомат и Да. попытается связаться с какой-нибудь организацией, например, с правым сектором, Мгм. если он существует, осередок Мгм. в его... То есть у нас есть аналог, это все-таки правый сектор, работающий примерно так. Ну, например, да, попытается связаться, попытается найти. Кстати, И, на базе правого сектора можно строить такую это можно организацию. строить Да. на базе любого объединения патриотического. Вообще, я считаю, что у нас в стране самая большая проблема — это недостаток воспитания. Даже не столько образования, а воспитания в первую очередь. В каком смысле? Потому что воспитывать народ глобально нельзя, можно воспитывать каждого человека отдельно, и из этих людей потом собирается этот народ. Вот 30 лет Украины, и я не вижу, что глобально в каком-нибудь, сколько-нибудь значимом количестве кто-то занимается воспитанием детей, патриотическим воспитанием. Бог с ним, даже не патриотическим, а хотя бы воспитанием достоинства, самоуважения, уважения к своему народу, уважения к своим друзьям, соседям. Да, тут скорее зависит, наверное, от директора школы, директора библиотеки конкретного. Я думаю, что знаю таких людей. Да. это проблема всегосударственного масштаба. То есть это система. То есть мы опять Да. говорим с тобой. Литва чем сильна? Они создают работающие системы, даже независимо от государства. Но для того, чтобы ее создать, нужно иметь четкий план, хотя бы на какой-то короткий промежуток, ну хотя бы лет на Да, 20. короче, я сижу в компании под Вильнюсом. Компания там профессор, там его супруга, кто-то еще, какие-то ученые, там, ну, доценты с кандидатами, короче, как Высоцкий пел. У всех оружие до одного есть. Все члены Союза Литвы, у всех стрельбы. Короче, объявили у них же в 2014 году уже, они четко все поняли сразу. Они объявили, что у них армия больше не профессиональная, а призывная. Ну, там часть такая, но все, призыв возобновили. Но решили, что первые 3 года будут принимать только добровольцев. А потом уже призыв. Очереди. Там добровольцев, мне кажется, не знаю, как сейчас, но, наверное, уже есть призыв просто по возрасту, но добровольцев отбоя нет. Идут и студенты, и студентки, какие-то, ну, чуть не дедушки, понимаешь? Ну, это же прекрасно. Это же прекрасно. А у нас закон об оружии заваливают из-за того, что боятся собственного народа. Ну, то есть есть страх. Потому что народ будет вооружен и окажет, либо поднимет восстание. То есть нет доверия у власти к собственному народу. Почему это после 2 революций? Ну, я тебе больше скажу. Я наблюдаю сейчас такую демонизацию протестных настроений. Я думаю, что это делается специально. То есть вот эта провокация на Банковой, которая была пару дней назад, провокация там явно была. Возможно, есть страх перед новым Майданом, и население... Прививка такая, прививочка. Да, и население Да. готовят к тому, что вот все, кто против, может или выйти на Майдан, или что-то такое, все они просто недостойны Что-то внимания. мне это напоминает. Да, Что-то что они, смутно напоминает. да, что они варвары, и ну, все это, может быть, и сработало бы, если бы Майдан не был явлением природы. Потому что Майдан невозможно подготовить, Майдан невозможно организовать, он просто возникает сам собой, когда приходит время.
Ніщо не зупинить. І ідею час якої настав. Что для тебя украинская национальная идея? Все по-разному видят. Тут сейчас интернет откроешь, забей национальную идею Украины, и можно там прям в психиатрическую лечебницу отправиться, это разнообразие теорий. Вот. Ну, я не хочу быть оригинальной, но я думаю, что народ существует на территории и во времени. Если оставаться жестко на старых позициях, вот шаровар, ну, то есть как опять же, да, такая, да. Опять же влияние российской пропаганды. Что такое украинец? Это шароварщина, это горилка, да, там это галушки. Они же умеют, да, когда часто повторяешь человеку, да. вот это И, всё, и да. этот штамп уже запечатляется в голове, и люди действительно начинают это все тихо ненавидеть, а иногда и громко. Я считаю, что Украине необходима новая идея. Это идея воина и науковца, возможно, очень образованного человека. Ты Израиль вообще расскажи сейчас мне. Ну, это реально. Я тебе говорю, Да. что человек в костюме от Версачи С автоматом УЗИ на груди. 100%, и под этим костюмом вышиванка где-то там скромно видна. Классно. Вот я вот Это стоит нарисовать, да. вижу такую Украину, да, в будущем. Ну, кстати, я тоже. Я вообще считаю, знаешь, история, она такая, сука, наука, она выбора часто не оставляет просто. Вот, ну что, вот, понимаешь, оно надо Израилю иметь такую огромную армию, да, и всем девочкам служить. Это жизнь заставит. За спиной море, вокруг друзья. Ну, братья, в смысле, вот такие да, вот. да, Братья-славяне, там, братья-семиты, там, я не знаю, да. Вот, которые вот, ну, по факту не хотят, чтобы ты жил, да. И ведь русские вот в базе своей они не хотят, чтобы украинцев были. То есть как биомасса, ну доживите ради бога, кто-то должен работать, да, они же воспринимают гастарбайтеры, вот это все, да. 100%, да. И народ готовят, украинский народ, российская пропаганда подает именно как Знаешь, мне иногда хочется, таком виде. что, мне иногда кажется иногда, что зря запретили, или что хотя бы надо в какой-то промежуток времени на каком-нибудь государственном канале, там, допустим, на Суспильном, показывать выжимку из российских программ. Ой. Не, это сильно прочищает мозги. Вот этим людям, которые, знаешь, вот эти таксисты, вот это все не так однозначно. Да. Там этих украинцев и так, и так. А заголовок сегодня, знаешь, какой? Вот у нас, кстати, сильно много про Зеленского украинцы могли бы узнать. Например, Соловьев, я почему посмотрел, мне ссылку прислали, там наш эфир, может, и наш покажут, кстати. Кстати, покажите и наш эфир, что там. Вот, хоть что-то приличное русские увидят. Они 5 минут транслировали нашу беседу с Климкиным. Вот. Причем заботливые такие титры сделали. Значит, непонятно же. Это, а вы украинской мовой да, говорите на русском языке, да? Вот. И так далее. Ой, просто беда. Так вот, о чем я. Там часто на Зеленского называют так. Соловьев выходит такой и говорит красивый. Почему Зеленский убивает? Это вот дословная цитата. Это про Донбасс идет речь. Это такой заголовок. И дальше они обсуждают, значит, Зеленский у нас. Это у нас он тут, знаешь, вот это самое, вот это все, да? А там он убийца, бандеровец, фашист, уничтожитель свободы слова, да. Пожиратель младенцев. Да. А вообще, Владимир Александрович, слушайте, ну вот точно кто-то у вас там в офисе смотрит, давайте-ка вы нарезочку, Владимир Александрович, для боевого духа. Вот всего вот этого. Не надо все показывать, ну, чтобы с ума человек не сошел, потому что я сошел с ума. И даже, думаю, Юля сошла с ума, если все это смотрела. А то Зеленский нам, президент нам нужен, как институции, как личность. Вот. Показывайте ему эту выжимку, где про него говорят. Это так, мне кажется, мотивирует, вот, как вот такая хорошая тренировка. Отличная идея, на самом деле. Реально, там он фашист. А у меня Ромка Цымбалюк приехал. Был тут Ромка вчера Цымбалюк? Ты его не знаешь, нет? Ну, это единственный журналист. Лично не знаю. Да. Это человек, который заставил Путина признаться в двух вещах. Что у него войска в Крыму, потом войска на Донбассе. Он просто до этого они вихляли, а тут он какие-то струны задевает у Путина, и тот начинает понтоваться, и все это, значит, говорит, да. И он говорит, ты не представляешь, там он фашист, Зеленский, это просто инфернальное зло. Там Порошенко уже где-то на задворках у них, там все, у них Зеленский просто фюрер какой-то, просто фашистов украинских. Мы ничего не знаем про Владимира Александровича. Ничего. Видишь, если есть пустое пространство, немедленно враг туда вклинивается и создает образ
просто кровавого тирана. Это очень ужас просто. А, ты знаешь, что недавно Жириновский предложил разбомбить Украину полностью? Да, я слышала. Как тебе идея? Чем закончится? Ну, пусть пробуют. Чё? Я не боюсь. Хотел задать этот вопрос, но ты... Но вообще страшно? Нет, я за себя давно не боюсь, за страну. Я не думаю, что до этого дойдет, и Украина в состоянии классно огрызнуться, это правда. Задал вопрос как-то Юле Толопе, тоже ветеран, наверное, ты знаешь. Её, нет? Знаю. Он вот какие-то обсуждали проблемы через жизнь. Я говорю, ну что ты слушай? Я говорю, тут ты войну прошла, вот там действительно был, твой ад был там. Она мне посмотрела и сказала, да там вообще не страшно мне было Вообще ни не разу. страшно, да. А почему? Как, в чем этот феномен? Видишь ли, ты боишься того, чего не знаешь, правда? Ну, скорее всего. А если ты уже долго на войне, или хорошо, даже возьмем какую-то позицию, ты приезжаешь на новую позицию, ты ничего не знаешь, сперва нужно выяснить, где враг, да? Потом нужно выяснить, где чего у тебя находится. И когда ты понимаешь, какие силы против тебя, там, где там пулемет стоит, где-то откуда миномет работает, как правило, где лучше прятаться, тебе через 3 дня все понятно, где ты находишься, как работать, как действовать, у тебя есть бойцы надежные побратусики, и все очень четко, там все очень слажено. Там комфортнее тебе? Да, наверное, да. Ну, потому что это уже крайне, там, точно 6 лет жизни. Ты Костю Тарасова, бороду из 30-ки, не знаешь? Парамедик он. Он прям ну, вот Если фотку покажешь, ну, ты 100% да. знаешь. Ну, 100% знаешь. Вот. Он тоже, он запорожский мужик. Причем русский язык, да русский. Он открыто говорит, я русский, говорит, этнический. Вот он пошел сразу воевать, не хотели брать, у него там куча болезней всяких хронических. Он, значит, в военкомат сказал, я от вас все равно не уйду, отправить надо, отправили, короче, да, на фронт. Вот. И я, когда его увидел, я подумал, господи, вот на таких людях все вообще это и стоит. И он, так он, что мне сказал? А сейчас же, ну, активных дней нет, он лечится. Он в части, там, в Новограде. И он говорит, да мне-то там всегда вот... А вот там, это вот мы там ночевали, и вот 300 метров тебе, пожалуйста, вот эти друзья, братья, да, этнические. Ну да. И он меня что-то будет в 5 утра. Говорит, пошли, говорит, что такое? Да, говорит, там у меня миномет пристреленный, пойдем там проверим все это. А правда, он не то, что он истебался, там просто действительно прошел, ну, как бы сигнал, что может быть обстрел. Он говорит, ну, надо быть готовым, он там все проверил, посмотрел. Ну, пошли спать обратно. Да. И вот он, когда приезжает домой в Запорожье или в Киеве, например, он реально, он, конечно, мужик такой цельный, от этого не случается у них никаких подучек, да, но то в маршрутке показывает УБД, и вот это, кто тебя туда посылал. И самый частый вопрос, это не чем помочь, да, ветерану, а, например, ты много там убил людей-то, понимаешь? Не понимаю. Задают такие вопросы? Да, конечно. На что ты отвечаешь? Смотря кто спрашивает. Или посылаю, или говорю, иди попробуй, проверь сам на своей шкуре. А в маршрутке однажды, не так давно, я ведь недавно в Киеве... Стационарно. Да. Угу. В маршрутку захожу и водителю показываю УБД, говорю, вот УБД. Говорит, я не знаю, что это такое. Я говорю, ну, очень стыдно, что мужчина не знает, что такое УБД. И спокойно иду и сажусь. За мной сидят 2 девушки очень милые. Одна украиномовная, чисто украинская, такая перфектно. А вторая русскоязычная, тоже чистый русский язык. И они как вдвоем возмутились, как они на него начали ругаться. И мне говорят, а что вы так спокойно? Я говорю, а что мне делать? Ну, что мне, плакать или кричать? Ну, как я должна реагировать? Они его там зачмурили, он уже голову в плечи втянул и не знал, куда деваться. Я всегда говорил, что сила Украины — это в первую очередь женщины. И они сильнее всех здесь. Да, эти барышни были настолько... Вот, и не скажешь с виду, ты понимаешь? Вот украинская женщина, она такая, с виду это прям такая самомягкость, да? И все умеют борщ варить, и все там, все... Я прекрасно варю борщ. Да. Серьезно? Да. Приглашаю. Когда? Я тебе шуток говорю, я обожаю борщ. Вообще на попытай.
Люблю борщ, и женщины приглашайте. Так, я замужем, Я не про спокойно. это. Я не про это. Я люблю женщин, которые любят, умеют готовить Я- борщ. Я про это. Борщ с Да. меня. Вот. Да, мы с мужем тогда с твоим Да, вы разберетесь, да. Он винчик пьет красненький. Хороший. под борщ не очень. Нет? Да, ну разберетесь, я Ну, думаю, разберемся, да. Я не пью. Вот. Вообще, Вообще. ну ты на правильном телеканале. У нас Ну. телеканал «Нон-алкоголь». Прекрасно, я в правильном месте. Вот, да. Я забыл уже, что хотел спросить. Ты вот про борщ сказала, то Вы видишь, всё, да? Скажи, я забыл про все. Коварная украинка, да. Вот в этом коварство украинских женщин. Да, с виду же все так мило. Они все такие милые, такие все прекрасные. А на самом деле вот такой стержень. Это просто. правда, да. А почему, с чем связано? Вот твоя версия. Я думаю, это еще со времен казачества или до того, когда мужчины уходили защищать или брать что-нибудь штурмом в очередной раз, или заработать денег на каком-нибудь походе какого-нибудь очередного короля, и украинки оставались сами дома, защищали дом, растили детей, выращивали хлеб. Ну, Слушай, это точная версия. да. Я именно хотел, опять же повторю, с чего начал, заканчиваю нашу программу уже, к сожалению, что я верю только женщинам. И даже говоря это, не всегда вру, но таким, как ты, точно верю, что действительно это так. Я хотел просто узнать женскую версию этого перформанса под названием «Украина», которая никогда не сдается. Никогда не закончится, и Да. никогда не сдастся. Никогда. Вот, дорогие товарищи, недорогие россияне, вот это главное, что вам стоит усвоить вообще в этой вашей бессмысленной жизни, да, и беспощадной, прежде всего, к самим себе. Но нас это, в общем, не волнует. Стигать себя — это тоже народная традиция, да? Вот, я хочу поблагодарить Юлю за то, что она пришла, и пожать ее нежную феминистскую руку. Не, я не феминистка. Опять не Нет, дадут боже нам град. упаси. Все, ты, ну что, Не я тебя дадут тебе просил. град, нет. Надо заранее договариваться с гостями, я всегда знал об этом, да. Да. Да, вот все-таки подковерные договоренности, они все-таки работают в нашей стране тоже до сих пор. У меня это не работает. У тебя не У работает? меня нет. Хорошо. Да, Хорошо. Борщ, дружба, жвачка. договорились. Я вот плов могу сделать, кстати. Ты знаешь, какой я плов в Отлично. 30-й Нет, не бригаде знаю. сделал? Ребята до сих пор понимают. Падре, вот Сергей Дмитриев говорит, что этим пловом накормили 400 человек. Но у них и куском хлеба Бог накормил 5000. Я не совсем до конца уж в это верю, что это какая-то, может быть, аллегория библейская с его стороны. Но сколько-то 100 людей точно. Ну, может быть, 150. Но он говорит 400. Ну, Я это- три казана сделал. 3. Ничего себе. Так что в случае нагоды, при нагоде, Прекрасно. я Договорились. готов. Да. Я себе по сути серьезно говорю. Вот, но украинцы — это не только борщ, а крымские татары — это не только плов или чебуреки. Но вот, мы люди серьезные. Я бы не советовал никому, ни из тех вот, ни из здесь вот этих вот, с нами связываться. Это был мой полезный совет тем зрителям, которые нас, наверное, не смотрят. А вам я очень сильно благодарен за то, что вы нас поддерживаете. Делайте это и дальше. Это сильно наполняет жизнь смыслом. Поддержите канал АТР, и мы будем бороться вместе до нашей общей победы. И все.